Сильний вітер зірвав прапор України з найвищого флагштоку в Кривому Розі. Скажите мне карты, то, что к чему, каким событиям в Украине какие события будут в Украине из-за того, что ветер сорвал флаг украинский на самом высоком флагштоке в Кривом Роге. К чему это случилось, что флаг сорвался? Ну, пока ничего плохого. Кольцо, луна, сердце, удача, успех, спокойствие. Негатива нет. Всадник, тучи, развилка, дерево. Ни к чему, ничего плохого не будет. Из-за дерева сорвался. Негатива не будет. Когда упал крест с купола церкви, то да, то показывало. Ну и были обстрелы в Украине в этом году. Это нет, тут это негатива не будет. Змеюки нема, гроба нема. Ну нету плохих карт. Ну ветер просто, все хорошо, спокойно. Так что кто там переживает, накручивает себя, не переживайте. Кому нужна моя помощь, номер телефона в описании, YouTube, TikTok. Подписываемся на канал, ставим лайк, пишем комментарий. Один вопрос, 150 гривен. Вот. Все, на этом все.